Это было в мае, на рассвете. Нарастал у стен Рейхстага бой. Девочку немецкую заметил наш солдат на пыльной мостовой. У столба дрожа она стояла, в голубых глазах застыл испуг. И куски свистящего металла смерть и муки сеяли вокруг. Тут он вспомнил, как, прощаясь летом, он свою дочурку целовал. Может быть, отец девчонки этой дочь его родную расстрелял. И тогда в Берлине под обстрелом полз боец и телом заслоняет девочку в коротком платье белом. Осторожно вынес из огня. И, погладив ласково ладонью, он ее на землю опустил. Говорят, что утром маршал Конев Сталину об этом доложил. Скольким детям возвратили детство, подарили радость и весну. Рядовые армии советской, люди, победившие войну. И в Берлине в праздничную дату был воздвинут, чтоб стоять века, памятник советскому солдату с девочкой, спасенной на руках. Он стоит как символ нашей славы, как маяк, светящийся во тьме. Это он, солдат моей державы, охраняет мир на всей земле. Спасибо всем, кто жизнь отдал за Русь родную, за свободу, кто страх забыл и воевал, служа любимому народу. Спасибо вам, ваш подвиг вечен, пока жива моя страна. Вы в душах наших, в нашем сердце, героев не забудем никогда. Синеглазая девчонка, 9 неполных лет, льется песня нежно, звонко, на больничный белый цвет. И под звуки перелива чьи-то братья и отцы вспоминает дом счастливый, просят спеть еще бойцы. Я спою! В ответ девчонка, низко голову склонив, вот пришла нам похоронка. Но я верю. Папа жив! Уже кто из вас случайно папу где-нибудь встречал? Где-то там, в сторонке дальней, вместе с папой воевал. И как будто виноват в том, что жив до сих пор. Вдруг отводятся солдаты, а девчонке малый взор. Проглотив слезу украдка, вновь поет до хрипа отцы. И по-взрослому солдаткой кличет девочку бойцы. Бесконечно петь готова, песню раненым она, но при этом все просит снова. А вот ответ лишь тишина. И однажды, как награда, весь изранен, но живой. Папа мил, вот он рядом, я спою тебя, родной. Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою в свой край неведомой война. Они сражались без завета, патрон последний берегли. Их имена приносит ветер, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя, через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрою, Коля! И вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветер имена. Мир и дружба всем нужны. Мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Там, где пушки не гремят,
небе солнце ярко светит. Нужен мир для всех ребят, нужен мир на всей планете. Пусть пулеметы не строчат и пушки грязные молчат, пусть не клубится в небе дым, пусть небо будет голубым, пусть бомбовозы по нему не пролетали никому, не гибнут люди, города. Мир нужен на земле всегда.